Есть такие люди, которые говорят, вот что не надо называть фамилию Кадырова, э, вообще не надо о нем говорить, надо только про Путина говорить. Я повторюсь еще раз. Сегодня мы не можем игнорировать этого путинского петухинца. Вот. И не имеем права игнорировать его на самом деле. Я знаю, что он ничто, что он из себя ничего не представляет. Единственное, то, что есть у него, вот это поддержка Путина и деньги Путина. Больше ничего. Я этого лопуха знаю очень давно. Знаю лично, и как я раньше говорил, такая трусливая личность на самом-то деле. И я вспомнил лишь один-два момента, где я его вообще видел на самом деле. Я его не видел на Первой войне. Я его не видел там в каких-то действиях во время войны, Первой войны, Первой российско-чеченской войны. Вот. И там в своих видео несколько раз там как-то сжато, но сказал про этого лопуха, кто он есть на самом деле. Да, он там представляется там каким-то героем, каким-то мужиком, хотя никакого героизма там нету. Когда один раз там услышал автоматную очередь, он, я и раньше говорил, он залез в эту трубу, несмотря на свои габариты, и потом его вытащить оттуда еле-еле вытащили, в общем. Вот такой вот трус. Именно трус будет себя вести вот так, что он будет захватывать заложники родственников, своих критиков, там, других каких-то активистов, там, общественных деятелей, захватывать в заложники их родственников. И с помощью этого действия, захвата в заложников, будет добиваться цели. И сколько раз он делал, когда публично унижал женщин, даже видео есть. Как человек, уважающий свою мать, сестру или дочь, может унижать чужую сестру, мать, дочь. Вот. Вот что из себя представляет этот Кадыров. Это трусливая личность, и, как я и говорил, в его черепной коробке, мне кажется, этого серого вещества нету. Вот. Он любит там рассказывать про этот выдуманный героизм, там, мужество. Если бы я где-то слышал бы или видел бы, я бы сейчас все это не говорил бы. Я не люблю ложь, я не люблю лицемерие. Поэтому я еще раз повторюсь, Кадыров, я буду тебя называть. И тебя всегда будут называть те, которые сегодня живы, здоровы. И потом, через лет 20, через лет 50, твою фамилию, вот именно тебя и твоего отца будут называть. И будут говорить, знаешь как, что вы самые вот мерзкие существа, что вы предали все, что возможно, религию, народ, что вы предатели, что вы купились на деньги, что вы более мерзких в нашей истории никогда не было. Даже Мазлак-Ушаев перед вами какой-то божий одуванчик. Вот так говорю. Вы перешагнули всех. Вы позорите чеченский народ. Вы позорите чеченскую историю. Вы ничто. И кем-то, чем-то вы никогда уже не станете. Если вас даже, вот как я говорил,
расплавить и залить в какую-то форму, и даже этой формы у вас не получится, у вас ничего не выйдет. Большого мужества, чтобы запугать женщину, не надо. И не надо такого мужества, чтобы оскорбить там или унизить пожилого человека. Вы вспомните 2004 год, когда в твоей тюрьме, в твоем концлагере, пытали мою тетю, старшую, ей было за 70 лет. Вы ее публично унижали перед своими братьями. Вы эту женщину, пожилую женщину, ее сегодня нет живых, вы пытались унизить не только ее, но также ее братьев, оскорбляя ее матом, говоря, вот давай раздевайся перед братьями. Вы ее избивали, вы ее хотели поставить на колени. Это все происходило в 2004 году. Вы еще смеялись, вы еще улыбались, удивляясь, и говорили, что вот мы не можем поставить женщину на колени. Вы ее не поставили на колени. Вы не смогли ее поставить на колени. Вот какие вы герои. Вот за что вы получили там крестики, нолики, вот эти медали. И вот что представляет ваш путь, этот, который называют путь Ахмета. Люди знают, что это за путь. Что за мерзкий путь этот. Путь Ахмета. Вот. И не будет меня, или там не будет другого человека. Валлахи, я абсолютно смерти не боюсь. Вот пришли мне 10 киллеров, или 1,5 киллера, или 1 киллера. Ну и что? Чего ты добьешься? Вот. Я что, боюсь этого? Вот. Мы этого не боимся, если нас не будет. Будет народ, и народ с вас спросит. И иншаллах, вам придется вспомнить за все вот эти деяния, которые вы совершали, за все эти унижения, за убийства, за пытки. Вам каждого напомнят, Я не призываю там, чтобы вас убили, но я призываю, чтобы вас наказали, справедливо наказали, и вас накажут, иншаллах, накажут. Вы зависите от Путина, и вы это прекрасно знаете. И те люди, которые с тобой там находятся в одном окружении, такие же мерзавцы, как и ты. Как уважающий себя человек может перейти на сторону врага, на сторону того, кто предал, кто убивал свой народ, как можно переходить на сторону вот России, на сторону Путина, потом восхвалять этого Путина. Нормальный человек этого не сделает никогда, даже если ему будет угрожать смерть. Вот. Вы нас там любите говорить, вот вы уехали в Европу, уехали в другие страны. Люди по всему миру, чеченцы разъехались по всему миру и по сегодняшний день уезжают от вашего террора и преступлений. И они уезжают из-за того, чтобы не видеть вас, ваши эти мерзкие физиономии, ваши вот эти преступные действия, ваши преступления, чтобы не испытывать это на себе. Вот почему оттуда уезжают. Они уезжают в первую очередь не ради денег. Да, здесь люди живут хорошо. Они работают. На 2, на 3 работают, на работах работают эти люди, чеченцы. И наш народ трудолюбивый народ. Мы это знаем из истории. И вы не имеете права что-либо говорить чеченцам, которые уехали в разные страны.
Это они имеют право говорить о вас, о мерзких таких существах, которые стали предателями, врагами чеченского народа. Они имеют право вас судить, они имеют право о вас говорить и называть любым именем вас. Я не сторонник там оскорбления. Я считаю, что вы даже этих оскорблений не стоите. Оскорблений не стоите. Вот. Каким мерзким должен быть предатель, если я вам еще что-то напомню. Я это тем кадыровцам. Какими еще мерзкими вы должны быть, когда вы стоите над телом убитых муджахидов, которые воевали против российских оккупантов и которые погибли, когда вы стоите над их телами и своим грязным языком, русским отборным матом, вот, вы пытались оскорбить этих муджахидов, вот, пытаясь их унизить. Вы себя унизили. Вы себя унизили, а они герои. Аллах, разум обладает, мастера.